В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Промедление с подсчетом голосов негативно влияет на предварительную оценку выборов, как одних из самых прозрачных и честных. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко на совещании по ситуации с подсчетом голосов. В нем приняли участие председатель Верховной Рады Александр Турчинов, премьер-министр Арсений Яценюк, председатель Центральной избирательной комиссии Михаил Ахиндовский, генпрокурор Виталий Ярема, а также глава МВД Арсен Аваков и глава СБУ Валентин Наливайченко мы вчера сделали короткие консультации. Были короткие консультации с премьер-министром, председателем Верховной Рады о ходе избирательных событий. Первые оценки выборов, которые преподнесли как одни из самых прозрачных и честных после президентских выборов. Одни из наиболее позориших одни из наиболее честных после президентских выборов, которые также все отмечали, что были близкочие организованы. А их также отмечали как хорошо организованные, сегодня настолько под огромным риском. Уже, я так понимаю, почти 10 дней после выборов и несколько десятков участков. На 59 девятом округе уже с понедельника до четверга удерживают Завершение всего электронного подсчета голосов. Я абсолютно уверен, что это недопустимо. Твердое что Внутри комиссия сидит та, которая подчиняется и которая вызнает легитимные ЦВК. В холле здания сидят сидит комиссия, которая считает, что она легитимна. Бывшие члены комиссии. И, и, и те и другие ожидают э, некое решение суда. Э, мы приняли решение, что, не дожидаясь э, вердикта суда, так как есть трактовка ЦВК, что действующая комиссия полномочна. В Центральную избирательную комиссию приехали кандидаты в народные депутаты по 59-му проблемному округу. И о том, что сейчас происходит в ЦИК, расскажет наш корреспондент Наталья Пругар, которая продолжает работу в Центре Наталья, тебе слово. Добрый вечер, студия. Добрый вечер, Светлана. Ну и скажу, что уже вот несколько дней, как вопрос 59 округа Донецкой области. Здесь центр избиркоме самый обсуждаемый, поскольку именно отсутствие результатов округа установить стопроцентный результат парламентских выборов по мажоритарке. С понедельника на информационном застряла цифра в 99,93%. Ну и э, сегодня э, ехала в Центр избирком один 1... из... Кандидатов с 59 округа, кандидат народные депутаты по мажоритарке Сергей Сашков. И он попросил Центр избирком перенести комиссию для подсчета голосов в Киев. Предлагаю послушать прямую речь. Я подал ходатайство комиссию перевести в Киев, так как нет возможности там подсчитать голоса. Потому что работа блокируется полностью. И нету перспектив, пока мы не видим. Вооруженные люди вокруг. То есть ситуация очень неконтролируемая. Ну, в центре избиркоме надеюсь перевозить комиссию в Киев установить результат на месте, поскольку этим вопросом, вопросом проблемного округа занялось самое высшее руководство государства, и есть поддержка органов. Вот что по этому поводу сказал председатель ЦИК Михаил Ахиндовский. У нас есть основания надеяться, что в ближайшее время работа окружной избирательной комиссии будет разблокирована. Те вооруженные лица, которые сейчас незаконно препятствуют работе окружной избирательной комиссии, прекратят совершать противоправные действия и оказывать давление на комиссию. Сейчас окружная избирательная комиссия работает в абсолютно законном составе. Ну а сегодня Центр избирком, помимо приема уточненных протоколов, также оглашал результаты неочередных парламентских выборов мажоритарным. Итак, сегодня огласили еще новых 53 фамилии среди самых великих Бывший министр МЧС, а также бывший руководитель администрации президента при Ющенке бизнесмен, который пошел служить в АТО Вячеслав Константиновский и нынешний министр инфраструктуры Максим Бурбак Светлана Спасибо Наталья Ждем от тебя новой информации Напомню на прямом включении с Центральной избирательной комиссии была наш корреспондент Наталья Пругар Первое заседание Верховной Рады восьмого созыва может состояться 1 декабря. Об этом заявил вице-премьер министр Владимир Гройсман на встрече с представителями Европейской бизнес-ассоциации. К этому времени необходимо подготовить коалиционное соглашение. Более того, до формирования нового правительства перед каждым министром необходимо поставить четкие задачи. В коалиционном соглашении необходимо зафиксировать конкретные сроки реализации реформ. Разработкой документа занимается семь рабочих групп угода коалиционная будет основой уряду на Коалиционное соглашение будет основой плана действий правительства на один год. Так предусмотрено законодательством, но коалиционное соглашение может быть и шире, на среднесрочную перспективу. Там есть 13 блоков, которые мы сегодня обсуждаем. Их может быть и 15. И если вы увидели этот проект соглашения, который мы опубликовали для общего обсуждения, там написано, что этот материал для обсуждения. Мы интерактивны и хотим получить обратную связь от украинского общества и бизнеса. украинского общества и бизнеса. Служба безопасности Украины открыла уголовное производство по факту взрыва на школьном стадионе в Донецке. Об этом сообщил спикер инфоцентра СНБ Андрей Лысенко. Взрыв унес в жизни двоих подростков, и еще четверо получили ранения. По оперативным данным, снаряд прилетел из направления города Макеевка, в котором находятся террористические группировки. Андрей Лысенко напомнил, что украинская сторона неоднократно указывала на то, что боевики обстреливают из артиллерии жилые кварталы, пытаясь создать провокации, чтобы обвинить в этом украинских военных. И этот случай является одним из таких примеров. Ми вже неодноразово повідомляли про те, що терористи. Ми вже неоднократно сообщали, что террористы обстреливают жилые кварталы, пытаясь показать, что это делают именно украинские войска. И такими провокаціями а, на налаштувати місцеве населення проти саме соловіків України. И такими провокациями настроить местное население против силовиков Украины. Но вчерашний случай настолько наглый, россияне сразу почувствовали, что это такое. Поскольку там сразу появилась российская группа, которая ждала. Это была спланированная акция. Там сразу появилась российская группа. Она там уже была. Они ждали. То есть это была спланирована акция. Снаряд, упавший на стадионе 63-й школы в Донецке, был выпущен с территории, контролируемой боевиками ДНР, сообщил спикер украинского МИД Евгений Перебенис. Он ссылается на фото доказательства, которые подтверждают, что стреляли боевики из района Макеевки. По скриншотам с места событий восстановили траекторию полета снаряда. На кадрах видно, снаряд прогнул забор стадиона вовнутрь. И если восстановить траекторию полета на спутниковой карте, получается, что снаряд летел со стороны Макеевки. Этот населенный пункт находится под контролем террористов. Напомню, министр иностранных дел Украины Павел Климкин призвал ОБСЕ направить наблюдателей на место гибели детей, чтобы расследовать происшествие. В спецмиссии сообщили, что уже приступили к проверке информации об обстреле школы. И тем временем в Донецке сохраняется крайне сложная обстановка. В городе идут боевые действия, сообщают в пресс-службе Горсовета. Во всех районах Донецка слышны залпы и взрывы. Несмотря на это, воду в городе дают в полном объеме. За минувшие сутки коммунальные службы устранили 62 повреждения на сетях водоснабжения. И, как сообщалось ранее, на утро из-за боевых действий оставались обесточенными две котельные в Куйбышевском районе. Без центрального отопления 48 жилых домов, без электроэнергии были жители поселка Трудовское и более тысячи частных домов поселка Октябрьский. В зоне АТО в результате обстрелов погибли трое украинских военнослужащих и четверо ранены, сообщает пресс-центр операции. Боевики прицельным огнем обстреливают Донецкий аэропорт из пушек «Рапира». На протяжении дня боевики обстреляли из градов населенные пункты Тоненькая и Орловка. Поступает информация об обстрелах жилых кварталов неподалеку Путиловского моста в Донецке. Велись минометные обстрелы по мирным жителям Чернухина. Сложная ситуация в районе населенного пункта Никишина и вблизи трассы Бахмутка. Там боевики неоднократно обстреляли наши позиции, в том числе понтонную переправу через реку Северский Донец. Неконтролируемые вооруженные формирования вели огонь по силам АТО, которые дислоцируются. В Авдеевке, в Авдеевке и Песках. И Песках. И вместе с тем в Донецк прибыла артиллерийская группа российско-террористических войск. Привезли 12 гаубиц разного калибра. Орудийные расчеты сопровождают российские специалисты. В городе Счастье Луганской области находится смешанная батальонная группа российской армии. Она включает до 50 единиц бронетехники. Небольшие тактические группы российских десантников переброшены на север Луганской области. В районе населенных пунктов Волноваха и Пески активизировались диверсионные разведгруппы. На Дебальцевском плацдарме российские казаки пытались прорвать украинскую оборону, чтобы выйти на юго-западное направление. В этих боях уничтожены две группы диверсантов. Двоих боевиков захватили в плен. Возле поселка Фрунзе украинская артиллерия уничтожила два минометных расчета противника. Террористы всячески пытаются дискредитировать силы АТО, сообщает в пресс-центре операции. Боевики перекрашивали свою военную технику в цвета украинской армии и наносили распознавательные знаки, похожие на символику вооруженных сил Украины. В пресс-центре предупреждают, что возможны провокации со стороны бандитов с целью дискредитации сил антитеррористической операции. Въезжающими и выезжающими из зоны АТО гражданам Украины в контрольно-пропускных пунктах нужно предъявить документ, удостоверяющий личность, сообщают в Госпогранслужбе Украины. Таким документом может быть паспорт гражданина нашей страны, загранпаспорт, дипломатический или служебный паспорт, временное удостоверение гражданина Украины. При наличии детей обязательно иметь при себе свидетельство о рождении ребенка. Иностранцы и лица без гражданства, следующие в некоторые районы Донецкой и Луганской областей, будут направляться в фильтрационные пункты, для выяснения цели пребывания. У них должны быть с собой документы в виде паспорта, соответствующей визы или вида на проживание в Украине. В Национальном банке стартовала онлайн-викторина по финансовой грамотности. Конкурс продлится до 17 ноября. Почувствовать могут все желающие. Для этого необходимо ответить на вопросы, которые размещены на сайте НБУ. Три участника, которые первыми дадут правильные ответы, станут победителями. Для них регулятор подготовил памятные подарки медали по финграмотности. По завершению конкурса имена участников и правильные ответы будут обнародованы на официальном сайте НБУ. Нацбанки сообщают, что уже в первые часы после старта викторины в ней приняли участие более сотни человек. Конечно, эта викторина направлена на тех, кто имеет какие-то первичные знания. То есть нужно знать, что такое инфляция, что такое экономический рост, как работают банки. Нам приятно, что уже за первые полдня интерес проявило к ней уже более 100 человек. Мы, как владельцы этой информации, уже видим, что среди них есть правильные ответы. Я думаю, нам будет не так просто выбрать победителя. Также в Национальном банке продолжается конкурс на лучшее видео на тему финансовых сбережений. Его проводят среди школьников, изучающих специальный курс ⁇ Финансовая грамотность ⁇ Ученикам предлагается создать видео по одной из предложенных тем ⁇ составление бюджета и сбережения, контроль над расходами, сбережения и достижение финансовых целей. По результатам состязания в НБУ выберут три команды победителей. За первое и второе место участники получат планшеты, а бронзовому призеру вручат электронную книгу. Отмечу, что конкурс длится до 28 ноября текущего года. Надсовет по вопросам телевидения и радиовещания отменил обязательное включение в универсальные программные услуги эфирных цифровых телеканалов. Об этом сообщил председатель Национального совета Юрий Артеменко. Он объяснил, что главное изменение в том, что теперь в универсальные программные услуги будут только наиболее популярные и рейтинговые эфирные цифровые телеканалы. И кроме того, регулятор упростил процесс выдачи лицензии провайдера программной услуги. А это прежде всего экономия времени и денег телевещателя. Им теперь не нужно каждый раз, когда Национальный совет там или э, запрещает какой-то, ну не запрещает канал, исключает его из списка адаптированных каналов или каналов, которые не отвечают Европейской конвенции, или когда они что-то хотят, им не надо бегать, стоять в очередях, знаете, доказывать, что это. То есть это реальный, знаете, реальная помощь бизнесу, кабельным операторам, э, которые есть. Истребители НАТО перехватили российский военный самолет «Разведчик» над Балтийским морем. Об этом сообщает агентство «Блумберг». Истребители F-16, которые базируются в Балтийском регионе, перехватили российский борт Ил-20 возле латвийских территориальных вод, сообщается в Твиттере армии Латвии. В свою очередь, пресс-секретарь Вооруженных сил России отказался комментировать эту ситуацию, отмечает агентство. К этому времени это вся информация. Анализ текущих событий. Смотрите далее в программе Национальный интерес сразу после финансовой информации.